Здравствуйте, уважаемые пользователи и подписчики! Продолжая нашу серию по изготовлению табуреточки, сегодня будем вытачивать нижнюю распорную деталь. Эта деталь будет устанавливаться в просверленные отверстия на этой детали и на этой. То есть будет соединять две эти ножки в нижней части. Сверху будет наборное сиденье.
Теперь отполируем обратной стороной наждачной шкурки. Теперь для безопасности можно отпилить ножовочкой по металлу. Немножко прорезаем здесь, немножко прорезаем здесь. И дорезаем до конца. Деталь готова. Шипы у нас оттокарены под сверло на 22 мм. В боковинах мы просверлим отверстие и на клею сделаем сборку. На этом сегодняшнее видео мы заканчиваем. Смотрите продолжение.